Морская чайка. Очень крупная чайка, заметно крупнее серебристой, с очень мощным клювом и явным изгибом подклювья, относительно длинными ногами и широкими относительно короткими крыльями. Полет тяжелый, медленный, летящая птица напоминает цаплю. Гнездится на скалистых морских побережьях и прибрежных островах отдельными парами или небольшими колониями. Питается в основном рыбой, а также моллюсками, мелкими млекопитающими птенцами и взрослыми птицами. В основном это тупики и маевки в колониях, иногда ослабленные гаги и другие утки, человеческими отходами. Регулярно отбирает корм у других птиц.